покатаемся. Стук. Второй стук. Сцепление отпускаю более-менее плавно. Если буду совсем плавно отпускать, сожгу его нахер. Был такой стук. Оба! Опять стук. 40 км в час на третий переключился. Поднимаемся дальше в горочку. Нажимаем сцепление. И тут кочка была. Опа! Стук был. Сцепление было уже отжато. При отжиме сцепления уже был стук. Опа, стук, сцепление отпускал плавно, вторая передача, надо заправиться, бензина нет. Оп, оп, стук. Опа, еще стук, сцепление вообще плавно отпускал. Поворачиваем направо, едем на заправку. Опа, стук был, нажал сцепление. Опа, стук был, когда выжил сцепление. И это считается у нас нормой. Да не говорите мне ничего, не пишите в комментариях, что это норма, брат, успокойся. Вторая передача. Опа, два раза, так бэнс. Бывает, что когда вот педалью газа работаешь по неровной дороге, едешь там по дачному поселку, допустим, вот бывает, что тоже тук-тук-тук-тук-тук-тук постоянно. Ну вообще вот они. Вот они, опа, вот стук. Опа, два стука было. Ту-ду-ту-ду. Опа, еще был стук. Когда сцепление нажимаешь, он глуховатый такой, а когда вот именно передачи переключаешь и отпускаешь сцепление, то он более-менее такой уже звончик. Ну вот, бэмс. Пошло отбивание чуть-чуть. Ну, он слышно не постоянно. Вот, бэк. Ну вот специально сейчас нажимаю, сцепление отпускаю, еду на третьей, скорость чуть меньше 40. Вот. Сцепление очень медленно отпускаю. Ну давайте на второй поеду. То есть вот отпустил, нажал, отпустил, нажал, отпустил, нажал. Сейчас пока я нахожусь возле гаража, так что... О! Просто газом работает. Чуть больше, чуть меньше. Это по неровной дороге. Вот я говорю, вот такие вот стуки бывают по неровной дороге. Первая передача. Ну-ка еще раз попробую. О, стук был. О, тук-тук-тук. Кто-то постучался, войдите. Вот, 3 стука было. Один первый стук был, когда я нажал на сцепление, был стук. Второй стук был, когда я переключил передачу. Третий стук был, когда я отпустил сцепление. Вот они. Сцепление плавно отпускает. Никакие советы там плавно отпускать сцепление, что-то кого-то. Ну ладно, буду я плавно отпускать сцепление. Ну ладно, пусть, допустим, они у меня пропадут. Но, ребята, я нажимаю на сцепление. Я нажимаю на сцепление, у меня стук. Я переключаюсь. Коробка, где-то в коробке стук. Но это навряд ли в коробке. Это, скорее всего, где-то в переднем редукторе. Возможно. Не знаю. Может быть, даже и в коробке. Газком работаю. Тоже бывает стук по неровной дороге. Бэнкс. Орешек у меня в голове, поэтому и стуки на ниточке подвешен за темечко.
открывать черепную коробку и вытаскивать его оттуда. А если оттуда вытащим, да, вдруг я еще этим орешком думаю. Я вообще тогда овощем стану. Может, да ну нахрен пусть все стучит. Бэм-бэм, повернул, бэм-бэм-бэм. Бэмс. Да. Бестолковость дилера меня просто поражает. Заднюю передачу сейчас включил, буду отъезжать назад. И получается при выжиме сцепления и отжиме сцепления будут стуки. Пожалуйста, слушай. Ну, насколько медленно можно отпускать сцепление, чтобы этих стуков не было, я не знаю. Вот серьезно.